Только представь себе, твое имя Хикару. Ты молодой самурай. Вокруг тебя воткнул свои копья в землю бамбуковый лес. Лучи солнца опустили лезвия своих клинков меж стволов. Ты стоишь неподвижно. Рукоять катаны мягко лежит в руках, а ее лезвие направлено вниз. Бамбуковый лес выглядит так очаровательно. Но сейчас эта красота для тебя является ничем. Просто ты это знаешь по воспоминанию, которое все еще было с тобой несколько мгновений назад. Теперь остались лишь безликие формы, которые ты жадно забрал себе и расставил заново уже вокруг себя. В двух шагах позади тебя лежит юноша, но кряхтит как старик. Он был силен, и ему это нравилось, поэтому теперь он пытается задержать льющуюся из живота кровь, сжимая его руками. Впереди стоит грозный силуэт, сокрытый тенями бамбука. Лица не видно, но ярость, исходящая от него обжигающими волнами, пытается тебя достать и навязать чуждую игру. Но это тебе не нужно. У тебя уже есть своя игра. Ты смотришь на него и видишь в нем древо, полное спелых плодов. В каждом из них его жизнь и сила. Ты знаешь, что должен срезать каждый плод. Один удар, один плод. Не больше. Крик сотрясает пустоту бамбуковых стволов. Листья и пыль вздымаются аурой вокруг стремительно приближающегося воина с занесенным мечом. Ты стоишь неподвижно. Лишь лезвие катаны немного изменило свой угол вверх. Вихрь гнева совсем рядом. Эмоции яростной атаки обжигающе полоснули по лицу незримыми когтями. Ты не неподвижен. Солнечный луч искрой оттолкнулся от взлетевшего вверх лезвия твоей катаны и почти вернулся к звезде, но растворился невидимыми бликами в наполненных яростью каплях крови рухнувшего незнакомца. Безликие формы леса вновь надели свои прекрасные маски для тебя, самурай Хикару.